Всем привет! Сегодня мы будем опять смотреть мои сохраненные карты. Если что, я тут за это на улице снимаю. Ой. Я уже совсем не помню, куда, где. Вот вроде бы вот это. А я стояла на лукаюте. Не НЛО, а ну типа НЛО. Что-то типа НЛО. Я пытался сделать солнце, только не квадратным. Извините меня, я не инспектор. Ну, об этом все. То есть подписки, это мини такой отель. Ну, как вам сказать, не отель, а типа отдыха. Не спрашивайте потом, почему. Что мне еще уже показывать? Это маленькая какая-то, я ее делал 3 минуты. И то она небольшая. Что вам здесь показывать, а? Подписчики, сразу говорю, что это локутия какая-то. Это локутия какая-то, называется Таун 3 F2. Но я не помню, честно, название. Где был паук? А где был паук? Кто знает этого мифа? Вот ставьте зайный лайк. Я, конечно, не помню, как его зовут. Ну, ты мой старенький. Вот этот. Давайте, чтобы прибавить жуткость, вот так вот сделаем. Ладно, шучу. Это какая-то закончилась. Конечно, извините, что я остановил. Постоянно путаю. Не это называю, конечно. Да. Я над этим очень стоялся. Я это, полгода. Как вам сказать? Полгода. И сразу говорю, это не совсем я строил. Ну, я с другом это строил. Который был первой вот этой, который сказал Чикинган. Ну, название игры почему-то, не знаю. У кого такое было, ставьте лайк. Ну, не было. Это на другом телефоне были. Вольки. Вот это чигай.
Но не спрашивайте, почему там первый был. А солнышко светит. И всем пока-пока.